В образовательной школе. Перед нами ученик Выпаснянской музыкальной школы. Знакомимся, Мельниченко Евгений. Здравствуйте. Ну, делом я хотела, хотела бы тебя поздравить с победой на международном конкурсе Гран Фиеста в Испании. Пожелать тебе дальнейших побед, но прежде всего хочется узнать, с чего все началось. Со скольки лет ты играешь на баяне и почему именно баян? как вам сказать? Я в общем, начало в на потому что это популярный инструмент. И я так решил, я захотела бы как-то более расширить его круги, как это сказать, Кажем. более бы популяризировать. Маленький. И тогда я начала играть, начинать свое творчество. Я знаю, у тебя вся семья творческая. Расскажи, пожалуйста, кто чем занимается? мама играет на домбре. Учитель это довольно навчание, там у ну, хлопчик. Хлопчик и у девчаток тоже малювание, а навчание у девчаток, да. Грая на домбре. Тату говорит тоже мой учитель по специальности играет на баяне. Ну, я тоже начал играть на баяне. Пожалуйста, что еще тебя интересует в жизни, кроме музыки? Можно даже пример привести, допустим, свой обычный вот распорядок дня. С чего начинается день? Сколько чему ты уделяешь времени? Мой день начинается с того, что я просыпаюсь, одеваюсь, иду в школу, после школы прихожу, делаю уроки, сажусь заниматься с папой. М -м -м, и потом обычный идет день, продолжается. Сколько времени у тебя занимают уроки музыки? Ну, по два, по полтора часа. Полтора да, часа? Да, музыка без перерыва. Не меньше. Каждый день ежедневно? Ежедневно. Ты побывал на многих конкурсах, как в Украине, так и за границей. Поделись, расскажи своими впечатлениями, где ты был, что видел. Я просто был в интернете и увидел этот конкурс. Мы решили с мамой и с папой поехать на этот конкурс. Там мне очень понравилось, много впечатлений тоже, много чего увидел. И я занял там лауреат второй степени. Это конкурс Grand, Grand... Grand, Fiesta. Grand Fiesta в Испании, правильно? В Испании, вот. Какие с мамой участвовали? Ты представляла Украину, правильно? да. правильно? Я один, я, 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 я один представлял Украину, был, был Казахстан, Россия и Беларусь. Uh -huh. а, с Испании одна девочка была певица. Понятно. Uh -huh. Сколько участников было? участников около 150 участников было. Много. And today, our participant from Ukraine will demonstrate us His art playing on such a difficult instrument. Your applause for Evgeny Melnichenko and his teacher, Alexander Melnichenko. <laughs> было легче, чем на конкурсах у нас, вот, допустим, в Украине? Ну, мне было легче, потому что, так, мне, мне, казалось, что будто публика меня своим взглядом поддерживает. На сцене я мог уверенно играть. Ну, а здесь? Хорошо приняли, да? Да. Я знаю, что для Испании ты открыл инструмент такой как баян. То есть ранее не У них нет понятия этого баяна. Вот, Аккордеон, да? Да. А баян, они там очень редко пытаются найти баян. Какие планы у тебя на будущее? Что ты в дальнейшем ну, наши конкурсы, покупки новых инструментов, инструментов, потому что мне тоже нужно купить уже новый баян. Такой вот. Понятно. Свою дальнейшую жизнь ты связываешь с музыкой? Да. То есть только с музыкой да. и никаких других вариантов. Да. на конкурс в Испании. В общем, начали сначала готовиться. Просто подобрали программу. И еще не веря в то, что мы поедем, мы начали готовиться. У нас было полгода времени. Подобрали серьезную службу программу. Дальше уже было все по воле Божьей. Благодаря помощи очень многих людей, и осветян, и просто подносичам, и сотрудников, и коллег, просто добрых людей, собрали мы определенную сумму денег необходимую для проплаты участия в конкурсе. Но потом уже, как, поскольку было вложено уже очень много денег в этом мероприятии, уже последним, конечно, шагом было, мы просто оформили два кредита на мое имя, и мужа, для того, чтобы оплатить авиаперелет и на обратный путь купить билеты. Но таким образом мы все-таки достигли своей мечты и попали в солнечную страну Испании на рождественские праздники. В второй степени становится Минищенко Евгений. Поздравляю! В ряду по первой степени Итак, Поздравляем Мельниченко! Какие у вас планы на будущее? Какие конкурсы впереди? Какие цели? Ну, что касается будущего, тут у нас несколько планов, конечно. У нас есть очень близкое будущее, приближенное будущее и далекое будущее. Значит, самое близкое будущее, это вот буквально через пару дней едем в Ильичевск на региональный конкурс Абырих. Через месяц у нас плановый конкурс в городе в Болграде Танвинок. И в марте, ой, не марте, в мае месяце мы едем в Одессу на фонтанскую весну. Мы уже несколько раз там принимали участие. Нас там уже заметили, и мы покажем свой рост за этот год. А что касается планов на более далекое будущее, ну, ребенок планирует поступать в музыкальное училище, ну, дальше в консерваторию и хочет стать профессиональным концертирующим музыкантом. Тем более, что в этом году мы познакомились с прекрасным человеком, сотрудником Одесской филармонии, Георгием Кочем. Ему с сентября месяца мы с ним плотно сотрудничаем. Он дает такие очень ценные консультации. То есть ребенок систематически с ним видится. И даже просто за этот год это в какой-то степени его заслуга в этом тоже есть. Папа делает всю грязную работу, отрабатывает. А этот человек нам помогает уже в работе на наше будущее. Я знаю, что для дальнейшего развития нужен новый инструмент. Так ли это? И что это за инструмент? Какая сумма нужна? Сейчас ребенок играет на готововыборном готово выборном баяне Рубин-5, но этот инструмент нам подойдет только до курса окончания музыкальной школы. По требованиям для поступления в музыкальное училище у него уже должен быть пятирядный многотембровый готово-выборный баян. Значит, если приобретать с рук этот инструмент, ну, то есть уже от хозяина, цена будет колебаться в пределах двух с половиной тысяч долларов. Если приобретать новый инструмент, то там цена возрастает в несколько раз. Естественно, что это большие, конечно, финансовые затраты, но надеемся, что все утрясется, и с Божьей помощью, с помощью добрых людей мы все-таки сможем реализовать и этот план. And today, our participant from Ukraine will demonstrate us his art playing on such a difficult instrument. Your applause for Evgeny Melnichenko and his teacher, Alexander Melnichenko. <laughs> и э, поскорее исполнить свою мечту и купить новый инструмент. Спасибо. Я напоминаю, что мы встречались с Меличенко Евгением, юным талантом, баянистом, учащимся в Красненской музыкальной школе.